Вообще Нидерланды принадлежали Бургундии в 15 веке. Вот, пока Карл Смелый опростоволосился, Короче, его швейцарцы посадили на пике. Это были очень суровые мужчины. Например, слово швейцар да, вот, до сих пор. Это слово швейцарец, потому что ну, до революции в богатых домах охранниками предпочитали нанимать швейцарцев. Потому что это были всегда самые суровые, самые преданные наемники, даже если кто знает, вот французская революция 1789 года, там же у короля Франции были на... охрана личная, швейцарские гвардейцы, и они все погибли, хотя у них не было шансов спастись, ну они отморожены были, ну окей, да, надо погибать, значит будем погибать, и Варфоломеевскую ночь уже они там охраняли у генотов различных там колени и так далее тоже они просто погибали ну, ну и не просто погибали это были суровые горцы такие немецкие горцы которые которых все боялись они были отмороженные бились до конца и они не знали ни к себе пощады ни к другим вот и потом когда они Карла Смелого раздолбали бургун этого великого герцога бургунского это все там через... То есть его дочка там вышла замуж за Габсбургов. Короче, это все Габсбургам перешло, а они владели Испанией. И стала Нидерландами принадлежать Испании. И там закрутилось такое, то есть на 80 лет война. Что, ну, сурово воевали. Сурово, то есть... Там и тот же Харлем окружали, уничтожали. То есть это была настоящая война за независимость. И 80 лет ушло у Нидерландов то, что Испания признала это. И в итоге Испания вся свалила. Конечно, была еще Бельгия, это испанские Нидерланды. Но они в итоге Бельгию просрали. Короче, ну Испания была что не такая, как сейчас Испания. Намного серьезнее. Но тоже другая история. Ну, в общем, Нидерланды были в свое время передовая, передовая страна. В принципе, как и сейчас. Автобусные билеты из Украины в Европу на сайте Рубикон.